Иосиф Мандельштам. Марине Цветаевой. Не веря в воскресенье чуду, на кладбище гуляли мы. Ты знаешь, мне земля повсюду напоминает те холмы. От монастырских Косогоров широкий убегает луг. Мне от Владимирских просторов так не хотелось на юг. Но в этой темной, деревянной и юродивой слободе с такой монашкой туманной остаться значит быть беде. Целую локоть загорелый и лба кусочек восковой. Я знаю, он остался белый под смуглой прядью золотой. Целую кисть, где от браслета еще белеет полоса. Тавриды пламенное лето творит такие чудеса. Как скоро ты смуглянкой стала и к Спасу бедному пришла, не отрываясь, целовала. А гордая в Москве была. Нам остается только имя, чудесный звук на долгий срок. Примишь ладонями моими пересыпаемый песок.